Всем привет! Решил возобновить запись нескольких полезных видеоуроков на YouTube канал. Если честно, не так много времени есть на это, такое важное дело. Но если вы будете а, смотреть это видео, как-то реагировать, да, может быть, и лайки или комментарии, если вам вообще понравится такой формат, то я буду стараться делать подобные видеоуроки немножко чаще. По крайней мере, постараюсь, да, не обещаю об этом. Хорошо. Сегодня я хотел бы поговорить о очень такой интересной теме, как array strings или необработанные строки. Вообще, я хотел бы начать новую рубрику в отношении того, что нового появилось в Swift за последнее время. И хотел бы начать со Swift 5.0. Немножко рассказать о том, что нового появилось в новых версиях Swift. Начну со Swift 5.0 и буду постепенно рассказывать, да. Сейчас актуальная версия, конечно, Swift это 5.7. Вот. Хорошо, ну давайте начнем. Итак, как я уже сказал, это сегодня я хотел рассказать про array strings или необработанные строки. Вообще, что это такое, зачем это нужно. Поэтому давайте постепенно, да, рассмотрим эту, так сказать, тему. Необработанные строки или array string пишутся с помощью вот таких вот, смотрите, я вот вывожу это с помощью вот такого вот символа, да, хэш-символа. То есть раньше, и вообще, ну, сначала для чего это могло бы понадобиться, да? Вот если убрать вот эту строку, да, то у нас будет обычная строка, вот смотрите, да, обычная строка, как мы привыкли это делать. Но если мы хотим в обычной строке использовать, допустим, вот эти кавычки, да, вот так вот, вот здесь вот, и чтобы они были в строке, то мы должны были использовать символ экранирования вот таким вот образом, да, вот, чтобы это появилось у нас. Вот смотрите, да. Это не совсем удобно, вот так вот, да. Так вот мы раньше писали вот таким вот образом, да. Вот. И это, видите, это работает. Но чтобы вот дополнительно вот эти вот слэши не писать, да, обратную косую черту, да, мы могли бы использовать тот символ, который я вам показал, да. Вот такой вот символ, хэш-символ. Давайте, если я вот так вот напечатаю, выведу в консоль, чтобы вы видели print array, то вы увидите, что у нас в консоли увидится такая информация, да. Смотрите, в консоль. Мы видим, что здесь даже напечатались обратная косая черта. Вот она тоже напечаталась, да. В принципе, потому что он находится в array strings или необработанной строке. Давайте рассмотрим еще некоторые примеры, да. Учитывая то, что вот эта косая черта, она используется в интерполяции строки, то как, учитывая это, мы должны использовать, допустим, необработанные строки, если мы хотим, чтобы интерполяция строки работала как и раньше. Давайте я вам приду вот такой вот пример, чтобы вы это видели. Вот здесь вот, да. Если мы хотим, чтобы вот этот символ или интерполяция строки нормально работала, то мы должны вот перед круглыми скобочками не забыть поставить вот такой вот еще символ. И тогда это у нас будет работать, да. Давайте мы вот так напечатаем. Print, don't panic. Я сюда вставлю, чтобы вы это видели, что в консоль все нормально выводится, да. И интерполяция строки работает. То есть до Swift 5.0, до того, как появились вот эти вот необработанные строки, то есть это нужно было писать вот так вот. Давайте я еще раз вам покажу, чтобы вы поняли, да. То есть мы писали бы это вот таким вот образом. И здесь, в принципе, может быть, это не совсем такой хороший пример, потому что здесь, в принципе, не совсем понятно, зачем нужно было использовать необработанные строки. Поэтому в этом примере, да, использовать необработанные строки вообще не нужно. Потому что, ну, нет необходимости их использовать. Но здесь просто приводится пример, что как их использовать, да, если мы используем внутри строки интерполяцию строки, да. Вот интерполяция строки, видите, да, я использую необработанную строку, да, вот эти вот символы, да, и это будет вводиться вот так вот, смотрите. The answer to life, да, вот получается, смотрите, и вот то, что я хотел вывести, вот это значение, да, оно здесь вот, интерполяция строки у нас здесь не работает. Понимаете, да, почему? Потому что я использую вот этот символ для array strings, да, для необработанной строки. Но если я хочу, чтобы интерполяция строки работала так, как обычно, то, как я вам уже показывал здесь, то есть перед круглыми скобочками мы должны поставить символ хэша, да, вот так вот, хэш-символ.
и тогда все будет работать как и раньше, как мы и хотим. Вот смотрите, да, вот. Надеюсь, здесь понятно. Едем дальше. Ну, допустим, тоже может быть такой редкий пример, который может быть, ну, это очень редко, когда вам это может пригодиться, да, но так, чтобы вы знали, допустим, если мы в строке хотим использовать хэш-символы, чтобы он у нас выводился на печать, да, допустим, если мы хотим вывести на печать какой-нибудь хэштег, да, давайте у нас будет вот такая вот строка, а, и, допустим, мы хотим, чтобы у нас выводилась в консоль вот такая вот строка, и чтобы в консоль выводился вот этот символ, да, для хэштега. Хэштег GoodDoc у нас будет. Чтобы это у нас сработало, то мы должны использовать уже не один хэш-символ в начале и в конце строки, а два хэш-символа в начале и в конце строки. Почему? Давайте я вот один символ уберу, чтобы вы понимали, почему это так происходит. Потому что если не будет двух символов, то Swift будет понимать, что вот это вот символ – это конец необработанной строки, а вся остальная часть будет рассматриваться как ошибка. И чтобы вот он не рассматривал это как конец необработанной строки, то мы должны в начале поставить два хэш-символа и в конце два хэш-символа. Это для того, чтобы мы могли вот всю вот эту строку рассматривать как array string. Надеюсь, здесь понятно. Также хотелось бы отметить, что необработанные строки также все хорошо работают и с многострочными строками, да, чтобы вы это видели. Давайте вот я вам покажу. Вот. Также это все будет работать, да. Смотрите, мы также перед вот этим литераром, который открывает многострочную строку, мы должны поставить хэш-символ. Также в конце мы ставим это таким вот образом. И так это также все это будет работать. Давайте мы это посмотрим, как это печатается. Print. Мы str не распечатали. Давайте str распечатаем. Также print multiline. Давайте посмотрим, как это выводится в консоль. Вот она наша строка с хэштегом GoodDoc. И вот она наша, получается, многострочная строка. И мы видим, что все это работает с этим символом, да, для array strings. Так, ну вообще для чего это может понадобиться? Ну, это как бы можно, конечно, это не использовать, да, но это для простоты. Допустим, давайте я еще пару примерчиков вам приведу. Так, давайте я это все-таки удалю, чтобы это уже нам не мешало. Допустим, как мы это делали раньше, до того, как появились вот эти вот необработанные строки, да, array strings. То есть для обычного, допустим, регулярного выражения, как мы видим здесь, но для того, чтобы, видите, здесь так много вот этих вот символов, да, обратная косая черта. То есть на самом деле здесь используются два символа для того, чтобы экранировать символ для вот этого символа, да. И это не совсем удобно, то есть слишком много вот этих косых черт, и ну, то есть здесь можно реально запутаться, да. Но для того, чтобы не путаться, чтобы не писать вот эту вот косую черту для экранирования символа, то мы можем просто использовать необработанную строгу. Это выглядит вот таким вот образом. Вот смотрите, да. Здесь уже в 2 раза меньше будет этих вот косых черт, да, и здесь не нужно будет использовать экранирование символа для вот этого вот backspace, да, для экранирования символа. Ну, надеюсь, вы понимаете, да, о чем я говорю. Так, ну это, в принципе, все, что я хотел вам рассказать. Но для дополнительного нюанса, да, чтобы вы понимали, что такое регулярное выражение, да, может быть, я вам сейчас покажу, да, может быть, вы не в курсе, да, что такое регулярное выражение. Так, и давайте это мы рассмотрим вот на таком примере. Давайте я это удалю. Допустим, регулярное выражение, допустим, можно использовать для того, чтобы проверить номер телефона, да, или там email, или там что-то еще, для валидации чего-либо, да, и много всего разного, да, можно использовать, да, регулярное выражение. Давайте я вам приведу такой короткий пример. Вот смотрите, да, здесь мы используем шаблон для номера телефона. Так, секундочку. Здесь вот использовать этот шаблонный номер, да. То есть для того, чтобы мы могли провести валидацию номера телефона, мы используем, получается, должны использовать два символа для кода страны, да, и потом три цифры для номера телефона.
И поэтому, чтобы валидация прошла успешно, вот здесь это на самом деле регулярное выражение, обернутое в array strings, да, в необработанную строку. Вот. Конечно, это можно было написать и без вот этих вот, да, но тогда нужно было вот для каждых вот этих вот символов, да, вот здесь вот, да, как я уже повторил, использовать еще один символ, то есть дублировать вот этот символ, да, дублировать, чтобы его экранировать. Но чтобы не путаться, да, можно просто использовать необработанную строку, да, вот. И, допустим, вот номер телефона мы проверяем, и, допустим, вот проверяем, да, к примеру, как можно использовать регулярное выражение. Допустим, вот этот номер телефона считается валидным, да, потому что он соответствует тому, что мы здесь написали, да, в регулярном выражении, вот. Но если я как-то заменю немножечко, да, порядок действий, да, как-то так, да, то тогда номер телефона уже не будет считаться валидным, да. Смотрите, здесь уже придет значение false, да, потому что вот этот номер телефона, он уже не соответствует тому шаблону, тому паттерну, который мы здесь указали. Или, допустим, если здесь будут какие-то там, допустим, циферки, да, давайте даже если шаблон будет соответствовать, да, но здесь будет у нас какие-то цифры, да, вот здесь, допустим, одна цифра, символ, да, какой-нибудь, да, вот. То есть это не будут у нас цифры, да, и тогда у нас, смотрите, что произойдет. Тогда телефон у нас тоже не будет валидным, то есть это не будет считаться номером телефона, да. Поэтому такой простой пример, да, чтобы вы понимали, как используется регулярное выражение для валидации телефонного номера. Но это немножко другая тема, да. Ну, и я просто хотел как бы немножко отклониться от темы, чтобы показать вообще, для чего используется array strings, да. И еще напомню, что вот это вот, то, что в начале символ и в конце символ я вот выделяю, это как раз и есть необработанная строка, да. Вот здесь вот, да, необработанная строка используется. И еще один пример, который можем использовать, это для, если мы хотим использовать, допустим, символы Unicode, да. Чтобы вы понимали, что это такое, давайте я тоже вам приведу пример. Последний пример, и будем завершать это видео. Вот символы Unicode тут пишутся вот таким вот образом. Да, это у нас сердечко, это у нас улыбка, да, это у нас чекмарк. И давайте посмотрим, как это у нас будет отображаться. Сейчас, секундочку. Вот смотрите, как это у нас отображается. Мы запускаем этот код. Мы видим, да, сердечко, смайлик и чекмарк, да, вот, галочка. Все работает нормально, да, но также, если мы хотим, но не знаю, для чего это может понадобиться, да, если мы хотим, чтобы строка была не обработанная, чтобы вот эти символы не превращались, да, в те символы, которыми они являются, да, мы хотим показать, для какой вот Unicode использовать для того, чтобы появилось сердечко, да, то можем, если мы хотим это распечатать, да, вот таким вот образом, да, чтобы текст выводился, да, вот смотрите, да, как необработанная строка, видите, да, вот Unicode, да, вот здесь вот видите, вот с краю, да. Если мы хотим, чтобы в нашей строке выводился этот текст, то мы должны использовать вот этот вот, хэш-символ для того, чтобы строка у нас была необработанная, да, вот. И чтобы она не преобразовывалась вот эти вот символы, да, которые мы здесь видим чуть выше. Надеюсь, это видео было вам полезным, интересным. Если да, еще раз напомню, что вы можете поставить лайк, либо как-то иначе поддержать это видео. И спасибо за просмотр и до скорого. Успехов вам в изучении Swift и продолжайте изучать, продолжайте писать код каждый день, и тогда у вас как бы навык написания кода будет, конечно же, расти. Все, спасибо за внимание еще раз, всем успехов, пока.